И всем привет, всем привет, с вами снова я, канал Music Wars. И сегодня мы будем снимать подземка, часть вторая. Мы остановились тогда на пятом этаже, я без вас победил босса, и теперь буду продолжать с вами снимать. Я на 2611 месте, меня скинули, пока я не играл. Ну, теперь я буду снова набивать с вами это часть вторая под Всю подземку я буду снимать с вами и так вот мы сегодня мы купим столько же лопаток примерно так побеждаем всех пока что мы легкие но враги уже посильнее будут с ними трудно сражаться вот как вы видите так, подкупим лопаток себе. Так, давайте 30 штук на сегодня купим. В следующий раз будем больше покупать лопаток. Я каждый день буду увеличивать количество лопаток, чтобы видео были интересней. Мы их потихоньку сейчас бьем, набираем этажи. О, супер босс. О, с первого раза. Сундучок выпадает. Так. Я, я буду сейчас копить торны, как я вам уже говорил в предыдущем видео. Чтобы потом снять видео, как я утрачу торны. Так, седьмой этаж. Я думаю, сегодня мы восьмой этаж пройдем точно. По идее, завтра должен появиться супербосс уже. На супербосс я потрачу 500 звезд, а, а то и тысячи я, буду, я сниму два видео в один день. Днем, когда он будет с 13.00 до 14.00. И вечером, когда он будет уже поздно вечером. Там, я не помню, я, по-моему, до 22.00 по Москве. Так, лопатка выпала на за скелетом. Сегодня, я думаю, мы войдем в 1200-ку. А дальше, когда будет супербосс, я думаю, мы войдем, возможно, в полтинник даже. Но это навряд ли, но я на это надеюсь. О, уже видим, что я с первого раза никого не могу видеть. Это я без бустеров пошел. В следующий раз пойду с бустерами, когда буду снимать. Да, вот такие вот дела. Опять дошли до супербосса. В этот раз, скорее всего, с двух лопаток мы его сможем. С одной навряд ли. Да, как не знал. А возможно, из трех. Да, с трех лопаток мы его можно было просто всегда нажать. Mm -hmm. Надеюсь, сейчас мы его. Да неужели? С четырех лопаток снесли. Вот это не подфартило, так не подфартило. Да, обидно, но ничего. Еще раз пойдем с бустерами и будем всех валить с первого раза мы получили 250 торнов. Торны потихоньку копятся. Еще осталось зачистить три этажа и дадут 500 торнов. Отлично. Так, остается 11 лопаток. И такой вопрос, интрига. Дойду ли я до конца этажа или не дойду? Пройду ли я этот этаж или нет? Скорее всего, должен пройти, если супербосс попадется не очень сильный. О, мегабустер 2x5. Сейчас мы с мегабустером будем наливать очи. С мегабустером в два раза больше очей попадается. Я даже, скорее всего, из-за того, что попался мегабустер, еще куплю 10 лопаток. Чтобы зачистить еще один этаж. О, 1300 очей дается уж. Нормально. И вот мы доходим почти до супербосса. И набираем 27500 500 очей. 1550 место у нас. Дошли мы до супербосса. Супербосс достаточно сильный. Поэтому я куплю еще э, 11 лопаток. И супербосса с трех лопаток выиграем. Да, с трех лопаток мы его налегке выигрываем. Набираем 30 тысяч и мы 1300 место. Сейчас мы еще 8 лобаток потратим, уже осталось 7. О, получаю торны. Торны все копятся. Там уже, по-моему, больше 2 или 3 тысяч. Я попробую попробую собирать 10 тысяч торнов, чтобы вам было интересно смотреть, как я кручу. И все же, я надеюсь, получится выиграть суперплес. Но это всего лишь надежда. Выигрываем две лопатки еще. Так, по 400 падает очков мне. Я вошел в 1200, как и обещал вам. Так, следующее видео будет, скорее всего, у нас завтра. Да, я сниму видео завтра, потому как должен быть супербосс. А на сегодня всем спасибо. Всем пока. Сейчас я дотрачу все, свои последние две лопатки. Подписывайтесь на канал, ставьте лайк, пишите в комментариях, что вам нравится. Все, всем пока.